Так, замерю сейчас спилки диаметр и максимальный кристалл может поместиться спектрометр зано так вот у нас ноль ну, Так, сам корпус у нас Сравнение, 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 Ага, uh -huh. тут вырез, а там еще меньше трошки. А там меньше, не меньше, так все. 53,2. 7,2,6. 53. 2. 52, Ну, толщину замерить. Толщина у нас 1 мм. Это с самого края. Ну, а тут. А точно больше. 0,85 мм. 0,95 мм. Это не лучше. Максимальная глубина. Здесь, вот. Ну, пятьдесят два с половиной здесь. 52 точно помещается. Пятьдесят два помещается еще там пи миллиметра на сегодня. Прям так. Ого, что я вам покажу два кристалла 219 грамм без кристалла еще 6 крышка и 3 болтики Сейчас их Один болт, таких три. Так, вот размеры кристалла покажу. Корпусу. Давай. А, і висота висипавши кристалла скільки поміститься туди. Так, до самого ФАУ. От я Це що у нас? 83 до крану. 73,5. Але там ще пермалой. Треба його врахувати. До пермалою. 255. Вот так. Вот здесь шанс такая крышка. Она так уж толста. В середине, в середине заходит и размер. Вот так. Это на зону будет 1,17. Тут толщина Р archeza произношу Внутренние внутренний диаметр такие. Okay. Тут у нас еще. Это можно стучать все в среднем. Требру фиксатор кристалла.